То есть, мне кажется, знаешь, вот думают, что это очень что-то такое сложное там, для uh -huh. человека. Там сложность только в чем? Это принять такое решение, <кх> принять для себя решение, в какую категорию отнести условный народ. Все. То есть, мы там одно решение, но ну, представляем какую-нибудь тетеньку, вот сейчас этого практически нету, раньше когда-то было, советский вариант был, знаешь, в окошечко сидит тетенька и очень злобно реагирует там на всяких посетителей. Сейчас uh -huh. такого практически нету, да? uh -huh. Но вот эта тетенька, она же не является ненормальной, она дома добрая бабушка может быть. У нее просто есть определенное, как бы, одно решение. Вот за этим окошком стоит вот это вот быдло, которое ходит и мучает. Все. Больше ничего. Я привожу пример, это такой циничный, конечно, был такой доктор Менгли, uh -huh. ну, который ставил опыты, нацистский доктор, который ставил опыты над заключенными. Да. Uh -huh. Ну вот когда ты слушаешь об этом, да, о том, что человек ставил опыты над заключенными, возникает идея монстра. Блядь, братья делают какие-то опыты над живыми людьми, он же их набивал, он же делал какие-то там эксперименты, наблюдал, как разворачиваются болезни или смерть. Вот, и возникает образ монстра, ну, мы так думаем, а там не было никакого монстра, там был высокоэтичный человек, Коля. Это этика иная была. Надо Нет, стопать. общечеловеческая Коля. Вот что самое парадоксальное. общечеловеческое. Смотри, общечеловеческое какого рода? А, о сохранении людей, сохранении жизни, лучших представителей человеческого общества. Сохранение. Лучшая представитель человеческого общества, как ты понимаешь, это арицы. Это немецкие солдаты. А вся этика, смотри, она вся красивая, там просто одна граница проводится, что вот это не люди. Все. А для людей этика вся та же самая, которая ценится у нас. Как бы, все же То есть, как вот, когда говорят американские Соединенные Штаты, Декларация Независимости. Там же прекрасные принципы озвучены. Только они были для белых мужчин. А остальные, там, женщины, значит, индейцы, там, значит, афроамериканцы, это не люди. Ну, понимаешь, что вот это тонкую грань, что для людей не, что этика на самом деле те же самые этические принципы. Забота значит, о своих, там, значит, здоровые дети, здоровые там, нация. Все очень красиво. Только одна из границ, что вот это не люди. Мало того, что они не люди, это один пункт. А второе, это те не люди, которые могут испортить людей, поэтому с ними нужно что-то сделать, чтобы сохранить чистоту расы. Вот такой простой шажок, но если ты послушаешь какие-то их высказывания, они могут удивить тебя, что там на самом деле все те же самые общечеловеческие ценности. Только они не для всего человечества. Они как бы общечеловеческие для определенного группы людей. Вот это вот простое действие, которое делает человек для того, чтобы кому-то начать относиться не как к людям.